Самое громкое животное, наверное, лев, да? Или, может, слон? Нет, ты не угадал. Это креветка-щелкун, всего 5 сантиметров длиной. Она щелкает клешней так быстро, что создает подводный взрыв. Громкость до 250 дБ. Это громче реактивного двигателя. Звук может убить рыбу на месте, и все это от маленькой креветки. Подпишись, если удивило.